Привет, друзья! Донимал такой глухой стук в передней правой части подвески. На трассе это никак не ощущалось, а вот при езде на небольшой скорости по кочкам, выбоинам присутствовал этот стук. Сегодня разобрал уже второй раз, чтобы опять проверить наконечники, рейку, шаровую, стойку стабилизатора. Потому что понятно, что чудес не бывает. Если стук есть, значит кто-то его производит. Видео снимаю уже по результатам, так скажем, ремонта, потому что в успехе не был уверен. Итак, в чем была проблема и как я ее решил. Как оказалось, стук исходил от стабилизатора из-за того, что была изношена резинка. В верхней части заметил небольшой зазор. Что сделал? Открутил два болта на 14. Если вот этот болт можно путем наращивания воротка открутить из подкапотного пространства, то этот пришлось накидным ключом. Ход тут очень маленький, сорвать было нелегко, но все же открутил. Дальше вторым домкратом вот этот выступ стабилизатора поднял вверх до появления внизу зазора. Между подрамником и этой резинкой появился зазор. Туда вырезал и засунул пластик, порезал старый бачок омывателя 2 за 10 семейства размером 40 на 50. Вот такой бачок, толщина примерно миллиметра 4. Засунул под низ, дальше опустил стабилизатор, затянул болты, поставил колесо, прокатился вокруг гаражей, и я вам скажу, что результатом я больше чем доволен. Вот такое, хоть и временное, но решение проблемы, которая не давала спокойствия ни один день. Всем пока!